Друзья мои, автодрузья мои, у вас, у ваших знакомых, у ваших близких скрипит дверь. Сегодня мы поговорим о том, как можно убрать скрип тремя разными способами, которые стоят приблизительно одинаково 0. Значит, в двери скрипит ограничитель. Дверь держится на петлях, петли помогают нам с минимальными усилиями эту дверь открывать и закрывать. А ограничитель несет в себе некий функционал. Во-первых, он ограничивает открытие двери. В моей жизни была ситуация, когда я ездил без ограничителя. Так я думал, что эта дверь, что ее либо вырвет ветром, открывалась она слишком легко. И вполне возможен вариант, когда эта дверь может замять вам крыло, удариться. Ну, в общем, ограничитель нужен для того, чтобы ограничить открытие двери. Плюс у него еще есть такие заломы. Сейчас я вам покажу. Вот, значит, петли, которые помогают открывать. А это и есть сам ограничитель. Вот он и издает неприятный звук. Значит, это его максимальное открытие. Все, он держит. То есть, понимаете, уже дверь в крыло. То есть вот, все, дверь открыта. Дальше она не откроется. А так бы она могла ударить в крыло. Вот наш сам ограничитель. Мы видим у него некоторые неровности. То есть здесь внутри принцип такой. Есть два барашка, которые поджимают и фиксируют в этих еще двух дополнительных местах. То есть для чего это делается? Когда вы не полностью приоткрыли дверь, чтобы ветром вам резко не захлопнула дверь, либо же не открыла в другую сторону, понимаете? То есть вот смотрите, вот одно положение двери, вот второе положение двери. Вот оно фиксирует. Значит, и иногда этот ограничитель издает неприятный скрип. И мы понимаем, что его нужно смазать, и напрашивается вопрос, чем его смазать. Если мы его смажем вот такого вот плана смазками, тогда он в этих положениях не будет удерживать, не будет держать столько килограмм нагрузки, сколько ему положено. Понимаете, он будет слишком сильно смазан и не будет фиксировать эту дверь. Эти фиксаторы просто не будут работать. То есть у двери, вы понимаете, у двери большая парусность. И легкий порыв ветра может вам с легкостью либо открыть, либо закрыть дверь. Поэтому смазывать смазывающими смазками типа WD-40, силикон не рекомендую. Потому что просто этот ограничитель, он будет просто не давать вам открыться двери максимально, и все, понимаете? Так, существуют еще такие смазки, как солидол, тосол, нигрол. Это такие нефтяные смазки, они липучие, как масло. На них тогда будет налипать слоями пыль, и этот ограничитель будет стираться. То есть, когда сотрутся там барашки, те, которые внутри, он снова-таки выйдет из строя и не будет фиксировать дверь. А нам нужно что? Нам нужно, чтобы он ее удерживал, чтобы он работал, выполнял свой функционал, удерживал там, где он должен удерживать, понимаете? Вот. Ну и становится вопрос теперь, чем смазать? Значит, нам известно три способа. Первый способ мы уже снимали. Это было обыкновенное мыло. Здесь будет ссылка. До сих пор, кстати, работает. Все в порядке. Все окей. Фиксаторы работают. Ограничители работают. Ветровую нагрузку он удерживает. Все ок. Значит, второй метод. Мы также отсняли видеоматериал. Это вот ссылочка. Это самый обыкновенный детский пластилин. Работает, проверено. Мы, кстати, рекомендую посмотреть ролик. Мы там шутки, юмор. Не скучный ролик. Так, и третий вариант, который сегодня мы применим к нашей двери, который, кстати, скрипит, это вот оставили нам комментарий под одним из видео, что можно прочитать. Вот я взял парафиновую свечу. Сейчас применим. Мы же экономные, взяли отработанную свечу. Давайте убедимся, что дверь скрипит, и одним дублем снимем, как мы смазываем. Так, для того, чтобы смазать, мы сам ограничитель хорошенечко протираем обыкновенной сухой тряпкой. Он будет весь в пыли. Поэтому нигролом, тосолом не рекомендуем смазывать, потому что оно как наждачная бумага, когда вы смазываете, оно наклеивает на себя пыль, и этот пыль стирает барашек.
Так, вот значит наша свеча парафиновая. И хорошенечко натираем. Ложится идеально. Все делаем одним дублем. Сейчас его надо немножко подраступить и нанести тонким слоем. Хорошенечко, чтобы оно от температуры тела немножко воск становится вязким, что ли. И хорошенечко торцевые части также промазываем. Процедура занимает не более минуты. Но надо уделить этому делу внимание. Значит, если кто-то волнуется, что смоется водой или что, не волнуйтесь, у вас есть резинки, которые защищают. От попадания воды, струи воды. И плюс ваш ограничитель, когда вы моете, он спрятан внутрь двери. Так что не бойтесь. Так, итак, после того, как мы смазали, надо несколько раз закрыть, открыть, может быть, скрип, а далее будет смазан ограничитель. Вот так, хорошенечко нанесли наше супер чудо средство и проверяем. Я надеюсь, вы не в обиде за то, что я показывал другие картинки, потому что смотреть по несколько минут просто на ограничитель, ну, не знаю, понравилось ли бы вам.